Incredible. It is true. Must be. Все, горы исчезли. И нас начинает заливать. Еще место есть. Но скоро будет перелив. Посмотрим, как долго будет фигачить. Во Вьетнаме из огня до в полымя, как говорится. Ветер и дождь. Ура! Прохлада! Так бы почаще, хотя бы 2 раза в неделю. Ух, доживем. Так, зашли мы опять и вышли. И вот, смотрите-ка, действительно, похоже на сезон дождей. Прям. Ну вот, видно, что жопа. стена. Сейчас... О, это нормально ты херачила. Это прям Будапешт. Вот это, о, да-да-да, я и говорю, вот сейчас она объединится, эта струя. Погоди, не то окно открыл, и там просто ему... Вот это да, ну зато прохладненько, ого, прохладненько. Таисия Дмитриевна, что вы скажете? Это очень хорошо. Мне это подходит. Да, хочешь сидеть дома, охлаждаться, а не вот это вот ехать. Мы доехали, и вот 2 наших призрачных дождевика чилит. Мы нашли вентилятор. Точнее, вентилятор нашел нас. Хотели сейчас заехать, но решили, что под дождем вести вентилятор как-то не очень хорошо. Он может подгореть. Ну или просто не стать работать, перестать. Но в целом, в общем, завтра заберем, завтра и покажем. Ребята играют в бадминтон тетрадями. Скрытная съемка. Скрытная съемка. Еще один пришел и принес свою тетрадку. Это очень мило. Хорошие новости. Мы нашли кешью за 600 рублей за килограмм. Манго за 35 рублей за кило. Мы 2-й день посещаем греческую сувлачную. Ну и вот таких олепишек. Магазин, который любят посещать все русские, с детьми и без. И они вот... Чтобы не нагревать магазин, они готовят брусики и багеты прямо здесь на улице. Там мы можем посмотреть, они это производственное, ну то, что они производят. Слышно, интересно. Попробуем. В общем, мы приехали на пляж, и вот там вот семья. И мы просто не можем понять, они ссорятся, они радуются или они просто лают. Все, что мы слышим, это... Теперь с этой стороны. Они как утки из этого, из... Дай, чайки. Дай. Здесь ребята тренят какую-то игру, типа... Они, короче, пасуются, и тот, кто внутри, должен прервать пас. Если твой пас прервали, ты становишься внутрь круга и тоже должен... Лохом становишься. Ну да, и становишься тем, кто прерывает. И вот они пасуют. Просто я хотела заснять, как они прервал. делают опять. Белый тоже внутри.